Сидела я, кот сидел мой, я его гладила, ой, боже мой. А потом, как полетят стекла, все на свете, я закричу. Я кричала минут 20, наверное, я не могла прийти сама к себе. Пришла, вот, постояла, стулку поставила на улице, постояла, постояла, вроде трошки легче мне стало. Легче. Поэтому пошла в комнату, сходила, у меня целая, целая, потому что я открыла окна. Ну, мне позвонили, я живу в Сергеевке, сейчас выехал, потому что квартира уже страдала. Весь балкон вылетел, на кухне окно вылетело, стекла побитые. В зале замки сорваны, пластиковые окна. В спальне окно вылета, вылетело. И от взрывной волны повылетали все эти заглушки с дымохода и все эти кухонные инвентарь. Ну так, ну все в стекле в основном. И глянул над квартирой, крыша разбита ничего нету, плитка попадала. наводим Это уже тут поубирали более-менее. Рама стоит, как говорится, тут ничего нету. В кухне так само. В зале остался только балконный блок целый, а так все, все стекла были выбиты. Батька с детиной были в хате. Я шла из школы, подручники получала. Ну, пока дошла, уже прилетела, встигла Присесть, накрыться пакетом с подручником. Пришла, не стекол, ничего не мог. Сгорел гараж, машина сгорела, стекол вообще нету. Ребенок в шоке, родители в шоке. Мама получила небольшое ранение, зашивали ногу.